Эрик писал 30 фото. Арбей. Здравствуйте. Да, все собрали. Да, все. Так, у тебя сколько? Разного цвета. Видим. И бордовые, и желтые. Да, красиво. И еще зеленые. Да.
где вообще рисунок? Что-то мало каскад совсем. Воды да, прям вообще. Где-то у меня свет был. Thank you.
мощнейший такой труд, необыкновенный. И я думаю, что каждый человек умный должен быть себя. Все, и приехали мы на самый верх. Верх Чунем раньше называлось. Так. Дарина, надо кошку показать. На, так, ну что, пойдемте. Сегодня нас встречают, значит, мы будем сами по себе. Вы проехали, да, 100 шагов к Айсену, вы поняли, вот стену мурованы плиты с его стихами, а вначале о нем. Держи. Нам очень повезло с погодой. Расскажу секрет, что Кайсенский есть старая сакля, где он родился. А вот это вот это родовое, ну вот это действительно родовое поместье Кулиевых. И оно здесь восстановлено, а что-то сохранено. И ну вот здесь именно вот этот дух старого балкарского поселения, ну, по-моему, только здесь. И еще когда будем проезжать, там еще сохранился дом художника Акизова с правой стороны. Там будет честь им и хвала, что они его никак не облагородили и сохранили там, увидели. Да. Значит так, ребят, у вас будет масса времени, значит, мы должны себя... Поднялась над Чегемом большая луна, как мои молодые надежды юна. Часть мечтаний сбылась, а другие оставь. Все, что мне суждено, было подлинно в явь. О, луна, что подобна мечтам молодым! О, большая луна над Чегемом моим! Все. Кайсын Кулиев, покуда стоят эти горы, покуда стоят эти горы, весною всегда будет плавиться лед, и ветром весны будет веяться высот, покуда стоят эти горы. Покуда стоят эти горы, на склонах подснежники будут весной дразнить новизной и слепить белизной. Покуда стоят эти горы, покуда стоят эти горы, мы, люди, от радости и от обид то будем смеяться, то плакать навзрыд. Покуда стоят эти горы,
Покуда стоят эти горы, здесь будут скорбеть, ожидать и любить, о чем-то жалеть, и мечтать, и молить. Покуда стоят эти горы. Все повидавши на пути своем, изведавши все горести на свете, из благ земных, молю я об одном. Пусть никогда не умирают дети. Я понимаю, этому не быть. Теперь без разбора расставляет сеть. И все же я не устану говорить. Пусть никогда не умирают дети. Не распустится дерево опять, которому зимой весна не снится. Мне смотреть камеру, да? Да. Оттан мы это лежирован. Ол кызылды, отла жанган лай. Сен тойга сүзүлүп чыкканын, канатлы терк учуп чыккан лай. Сенеки колуңу көтүрсөң, канатлыса, сыртла башында. Азатлыкны белгиси кебек. Барасы, куанч аушуда. Депсе, бизни бийик жерибиз, кушланы жашаган жерлери. Депсе, сені азат деп сеуін, бұт ауланы әркенліклері. Депсе, қуанчыға бұраса сен, жарсыуын көз жашыларын желіні. Депсегенің бұла чығара, насып тауларына мені. Оттан мәтілі жиырығын, ол кече от кебек жана. Тауланы деп сеуіннен, азатлықны жауыны жауа. Вот пишут кроме. Бесплатно конь летит вперед. Пока его не остановит или пока не будет. Мгновенно слава. Все равно, что видишь, что звучит в окно. Ну что такое? Не ради славы пишут кровью. Бесплатно конь летит вперед. Пока его не остановят или пока не упадет. Мгновенно слава, все равно, как ветер, что стучит в окно. Бесплаты соловей весною поет, всему земному рад. Течет река и поле поет, за это не прося наград. Жизнь – истина, а слава – вздор, от ветра гаснущий костер. Бесплаты зацветают дали цветами каждую весну. Белеют горы, хоть регалий им не дают за белизну. Жизнь – истина, а слава – прах. Снег, на день выпавший в горах. Тот не бесславен, не бездарен, кто без корысти спину гнул, кто камню теплоты прибавил, жизнь в слово мертвое вдохнул. А слава – эхо среди скал. Звук повторился и пропал. Все, пошли, все. Один пробел сделай. Подожди. Века-века течет река, плывут по небу облака, и дым клубится. Во тьме всегда горит звезда. Идут дожди, бежит вода, стоит пшеница. Какое счастье здесь родиться.
по небу облака, и дым клубится. Во тьме всегда горит звезда. Идут дожди, бежит вода, стоит пшеница. Какое счастье здесь родиться. Хоть быстро катятся года, и век людской недолго длится. Все. Можно? На свадьбах веселых поют сыновья, радость в глазах матерей. На бурках погибших приносят друзья, горе в глазах матерей. В глазах матерей и осенняя даль, и весна, что цветет у дверей. Я видел и радость земли, и печаль, я видел глаза матерей. Ты скажи на милость, человек, чье лицо покрыто черной? Тем, как разойтись нам прочь, сетуя на дождь и непогоду, чем, скажи, могу тебе помочь? Что мне сделать, брат, тебе в угоду? Я в одну, а ты в другую даль. Мы уйдем, и разлучит нас вьюга. Стал я старше на одну печаль, ты на одного богаче друг. На мой телефон сделай. Вообще кошку возьми. Саш, давай, пока у меня колени не сдали. Быстро. Друзья, горе в глазах матерей. В глазах матерей и осенняя даль. И весна, что цветет у дверей. Я видел и радость земли, и печаль. Я видел глаза матерей. Браво! Кремень, кремень. И только, но встретись два кремня, становится надолго источником огня. Что наше сердце, если другого рядом нет, сердца лишь только вместе несут огонь и свет. Саня! Саня! Да, парень. Все? День, Илья. Тарик, нет. Кака. Это ты. Она вообще не к тебе. Она ко мне идет. Она ко мне. Она не кусает. Все было. Тю-тю-тю-тю-тю. Я говорю. Пугает тот факт, что я не могу. Спасибо, солнце. Беги, беги, беги.
Что такое смешка? Смотришь какое-нибудь окно, а там что-то сверкает, сверкает. Там бриллиант ебал. И все по новому. Что, заболел, что ли? Ты видео снимаешь? Ау, я чё? Чего просто? Сколько можно петь? Рядка, ну я же у них тоже сколько ей лет. Она спросит, сколько дашь? Большие, как маленькие буквы сделать? Ну, заходите, я потом. Смотрю, я уже руку. Куда еще посмотреть? А, да вот пропал. Вот. А где? А видите, вон летают парашюты. Страшно, вырубай. Лучше, чтобы шапка плачет, чтобы я не... Надо ей сказать, что И расколотый надвое, посмотрите. О, видите, можно остановить чуть секундочку? Вот он, видите? Я думала, что я его ударила. Проходит, у меня нет памяти, совсем ее начинаю чистить.